Всем привет! Начинаем новый влог с примерки. Под розовое, конечно, не подходит. Многие заметили, что у меня гардероб действительно состоит из розового и черного. Ну, розовый — это мой любимый цвет. Поэтому я его немножко меняю и решила попробовать. В чате GPT нашла палитру, которая мне подходит. Мне подходят теплые оттенки, но теплая внешность. И купила Марк энд Спенсер из кашемира и шерсти вот такой жакет. Ну, посмотрим. Ну, конечно, буду носить я его не с розовыми брюками, но такой классический вариант. Пуговицы здесь очень мне понравился. Вот здесь вот такие вот пуговицы. Прям вот так вот красиво. Мне нравится. Ну что, у нас завтра 1 декабря. И к нам придет в гости Elf on a Shelf. Известная британская традиция. И в первый день он разбросает Алисе игрушки. Когда она проснется, скажет: ай-яй-яй, эльф разбросал мои игрушки. Прикольная традиция, мне безумно нравится. И он следит 25 дней до Рождества за детьми, как они себя ведут. И по ночам устраивает разные шалости. What would you say? I'd say that she's got the skill and the wit. Я уже позанималась английским. Сегодня было интересное занятие. Мы разбирали тему насилия в отношении женщин, женские права. И вот прогулялась к центру города. У нас поставили колесо. И, видите, устанавливают ярмарку. Еще 4 дня назад не было, а сейчас уже есть. Мужчина, который поет, играет. На гитаре, по-моему, он играет. И вот так у нас город живет. Понедельник, 12:30 дня. Город живет. А я пойду погуляю немножко. Надо покупки некоторые сделать. Хочу блеск посмотреть от Dior себе. У меня закончился. Мне очень нравятся эти блески. У меня закончился в ноль. Я без блеска для губ вообще не могу. И хочу посмотреть. Просто по городу погулять, что-нибудь посмотреть. А туда дальше пройтись, прогуляться. И потом поеду только домой. Такой красивый магазин у нас открылся. И пойду за блеском. Я вынуждена вам покаяться, что трачу деньги все-таки на кафе, потому что я поняла, что после английского я очень голодна до того, как приеду домой. И мне надо что-то есть. С собойки я брать как-то не хочу, потому что они могут испортиться за время занятий. И, в общем, вот так пришла в Коста. Взяла сэндвич и горячий шоколад. Сахар, но у меня сейчас потеря крови, поэтому я решила, что сахар мне, наверное, все-таки необходим. Думаю, когда я перестану все перекрашивать. Подушку, в общем, я перекрасила тоже. Мне показалось так лучше. И вот эти жемчужинки перекрасила. Так больше сочетается, как по мне. Это все я покрасила. Их товарищей наших покрасила, потому что дочка уронила, и здесь, в общем, откололась, и было очень видно клей. А когда покрасила, клей не видно. Я дарила мужу на какой-то праздник. У нас любит наша семья вот такую штучку. Символизирует как будто мама, папа и малыш. Дочка любит играть, собирать как мозаику. И вот, чтобы не так клей было видно, я ремонтировала краской. Собираюсь на английский. Решила показать свой аутфит. Правда, джинсы эмочка на меня большеватые. Как я вчера смотрела в магазине, не знаю. Но зато не давят. Может, под ремень можно попробовать. Но рубашка классная. Мне нравится, что здесь вот такой вырез. Очень симпатично смотрится. За 3 фунта просто находка. Собираюсь на занятия. Так. И когда я переобулась в эту отвратительную гамму, я терпеть не могу бежевые и коричневые цвета, но решила попробовать. Ой. Ну хорошо, что хоть шарфик и сумка розовая. Очень тяжело перестраивается. Я действительно человек, который обожает розовый цвет. И мне так непривычно, я как будто, я не знаю кто. Я не знаю. Мне кажется, мне ужасно это не идет. Еще и такие джинсы широкие. Кошмар какой-то. Ладно, переодеваться не буду.
Я, в общем, экспериментирую со стилем. Я думаю, это нормально, да, когда люди что-то меняют. Я вообще не люблю действительно такие базовые цвета, типа бежевый, коричневый, кремовый, белый, серый. Но я решила, почему бы не попробовать. Пока я, честно, не знаю, идет ли все мне это. Смешанные чувства. Буду привыкать, пробовать новый образ. По крайней мере, пробовать новое — это хорошо. Я вышла из дома, поеду на английский за 2 фунта. Преподаватель из колледжа приходит и занимается английским в женском центре, в который я хожу. А этот женский центр — это благотворительная организация. Там, оказывается, можно не только английским заниматься, но или бесплатно, или за символические деньги, шитьем, вязанием, рисованием. То есть создали здесь такой женский центр, куда женщины любой национальности, неважно, могут прийти и найти себе группу по интересам. Часто мамы приходят, которые в декрете. Даже я видела, мамы приходят туда с детьми. Вообще в Шотландии это распространено. Здесь даже в церквях или церквях, надо посмотреть, как ставится ударение, делают такие для детей и мам группы, куда приходят родители, могут пообщаться и поиграть. Дети могут друг с другом. Очень классная вещь. У нас вот так светит солнце. Вообще, знаете, в Шотландии благотворительности, вот такие вот разные организации очень-очень развиты. Есть такие специальные центры, куда старички приходят, играют там в шахматы, в шашки, пьют чай, общаются. Я думаю, что это очень хорошо, потому что, ну, представьте, на старость лет кто-то может остаться одинок, и такие центры помогают людям как-то найти какой-то общий язык, найти каких-то друзей, какое-то общение и не оставаться одинокими. Вообще, я люблю эти центры. Мы живем недалеко от него. Я, когда иду в польский магазин через этот центр, всегда поглядываю в окошко. Эти милые старички так сидят, так общаются, пьют чаек, что-то делают вместе. Это очень-очень трогательно. Может быть, везде, по всему миру уже такое есть, я не знаю. Но вот в Шотландии есть. Я думаю, что это бесплатно. Я не думаю, что там с пенсии что-то надо отстегивать. Нет. Здесь очень много, в принципе, всего есть как раз-таки бесплатного. Потому что благотворительность здесь до каких-то, ну, я бы сказала, нереальных масштабов разрослась. Это абсолютно, я считаю, хорошо. Но она здесь на каждом шагу на самом деле. Даже вот на работу, когда муж пришел, сразу там не навязывают, а предлагают. Например, какие-то денежки жертвовать куда-то. Или вот в садик ходит дочка, тоже так ненавязчиво приходят уведомления о том, что не хотите ли вы поучаствовать. Например, принести какие-то ненужные вещи в хорошем состоянии в детский садик, обувь, все что угодно. Или вот сейчас перед Новым годом и Рождеством, в первую очередь перед Рождеством его больше празднуют, предлагают, например, принести какие-то подарки, игрушки, конфеты, сладости, чай, все что угодно. Это тоже все пойдет в детские дома, в какие-то другие организации. То есть благотворительность здесь такая очень-очень развитая. Ну, буквально куда бы ты ни пошел. Даже те же чарити-шопы, магазины типа секонд-хендов, деньги также идут на благотворительность. Так, у меня 17-й автобус должен быть. Это вот то место, сейчас я прохожу, я уже рассказывала. Вот прямо на этом месте где-то чуть-чуть впереди мужчина с психологическим заболеванием, ну не мужчина, молодой парень, зарезал темнокожую женщину. Но не на фоне расизма, а на фоне того, что у него шизофрения. На глазах у 11-летней ее дочки. Женщина была преподавателем, было большое горе. И вот это случилось на этой остановке. У меня даже вот, ну, неприятное ощущение. Опять же, граффити, я терпеть не могу. Расписывают, вот не было, когда проезжали не так давно. Уже, видите, расписывают вот так здесь город. Я думаю, что есть какие-то статьи за это. Ну, конечно, наказывать должны. Это настолько отвратительно выглядит, меня это выбешивает. Это какая-то непонятная писанина на остановках, на зданиях, на стенах. Это же абсолютно портит вообще все красивое вокруг. И здание портит. Ну, здесь дорогу у нас ремонтируют. Это уже где-то недели 2 длится ремонтные работы. В общем, вот здесь убили женщину. И мне неприятно сюда было ходить. Я туда постоянно ходила с дочкой играть. Вот там есть лесочек такой. И белочки по деревьям скачут. Вот там, видите, деревья. Там дальше какая-то организация. Мы ходили белочек кормить, представляете? А этот парень, оказывается, вот здесь недалеко живет и вечно путался.
здесь. Даже говорят, в связи с его диагнозом, залазил вот на эти крыши домов у людей, на которые мог забраться, и сидел по ночам. Там, представляете, мне потом женщина рассказала, я пошла на детскую площадку, и женщина, она оказалась с моего района. Мы разговорились, а площадка была в центре. Я была с дочкой, она со своей внучкой. И она вот это мне рассказала, сказала, что она уборщицей работает в больнице здесь. Она этого парня знает. Он лежал в больнице, он был опасен для общества, представляете, а его здесь выпустили. Я вообще не понимаю, как это могло произойти. Если он опасен, почему он ходит на свободе? Его надо было держать в больнице. И его отец на него заявлял, представляете, и говорил, что он угрожал еще его одному сыну, который уже без диагноза, здоровый, угрожал его зарезать, представляете? Обращался в полицию. Вот это меня поражает до глубины души. И здесь ничего не сделали. Его никак не госпитализировали или в тюрьму посадить. Но в тюрьму, наверное, не за что, да, пока не убил. Нигде не садят. Но на лечение какое-то надо было пожизненное, принудительное. И этого ничего не сделали. Что по итогу? Ну, конечно же, по итогу он в конце-то концов свои угрозы воплотил в реальность. Только зарезал не своего брата, а зарезал женщину. Просто вот на улице шла женщина, знаете, это, я думаю, какая подвернулась под руку в тот момент, когда он решил это совершить. Но он был с ножом. Значит, он уже и шел кого-то убивать, представляете? И он мог убить любого человека. Но здесь рядом оказалась женщина с дочкой. И он ее распотрошил на глазах у дочки. Вот такая история. Вот здесь, прям на этой, там чуть-чуть, вот на этом промежутке, где сейчас эта женщина пойдет, случилось. Я жду автобус. Мне ехать далеко. Сегодня муж меня не может отвезти, на работе он в офисе. Если бы он работал из дома, он тоже очень редко может отлучиться, но иногда все же может какой-то перерыв взять. Обеденный перерыв он же не берет, поэтому, в принципе, это абсолютно законно, что он в течение дня может отлучиться, меня куда-то отвезти, потому что он толком не обедает, когда работает. Вот, если только там я ему поднесу, и он по-быстрому ест, пока какой-то митинг слушает, и дальше идет работать. Вот так все происходит у него, так обычно нет времени. Может, кстати, из-за этого лишний вес, из-за того, что он так ест в попыхах на работе, что он тоже там непонятно, может быть, что ест, перекусы делает в офисе. Хотя я ему даю собойки сейчас, чтобы все было четко. В общем, жду автобус. Вот такие у нас дела по поводу вот этой неприятной ситуации здесь. Надеюсь, это не повторится, но вот даже сейчас я чувствую себя на этой остановке не в безопасности. Хотя этот парень госпитализирован, это уже точно. Он проходит принудительное лечение, но все равно какие-то ощущения не самые приятные. Вот здесь, пока я стою. Ну, такое чудовищное преступление здесь совершили. Видите? Да, бывает, везде такое, наверное, может быть. Еду вот в автобусе. Очень познавательно. Я жду. Вот так выглядит внутри. Приехала за полчаса до занятий. И сижу, ожидая начала. Зашла в туалет этого центра. Смотрите, я такого никогда не видела. Здесь лейка стоит вместо ёршика. Может, не работает слив. Что-то я не понимаю. Говорю шепотом, просто не понимаю, почему лейка стоит с водой, как цветы поливать. Есть средства гигиены. Уж простите, что показываю туалет, но я вообще такого никогда не видела. Но обычно как-то ёршик стоит, а здесь стоит лейка. С водой вот цветы с таких поливают. Не понимаю, что к чему. Давайте проверим слив. Все работает. А вот это зачем? Интересно. Обзор туалета. Тут, видите, тоже такая лейка, например, стоит. А вот здесь уже ёршик есть. Средства гигиены. И вот здесь, видите, разные средства гигиены тоже есть. Слушайте, я реально не понимаю, зачем эта лейка. Ну неужели, чтобы подмываться? Подмываться, может быть? Слушайте, я только сейчас... Да, я, наверное, поняла, что вот это подмываться. Интересно, да? Но полотенец-то нет. А, ну вот такие есть. Может, вот такие использовать. Наверное, знаете, мусульмане же здесь есть. Круто, да? И о них подумали.
Но потому что вряд ли местные подмываются вот так вот, я не думаю. Я думаю, что это для мусульман. Очень здорово, да, неожиданно. Вот так вот водичка, ты можешь после туалета подмыться. Ну и вот, наверное, использовать такие салфетки, потому что полотенец, естественно, не вижу, если только не привезти с собой. Вышла на улицу, потому что, вот знаете, здесь есть такая, я не знаю, это проблема, или в целях безопасности много где вот прям нет интернета внутри, у них есть Wi-Fi, я как-то постеснялась пока попросить, не знаю, может быть зря, и вышла на улицу, чтобы просто посидеть в интернете, там особо делать нечего, пришла я заранее, ну там есть автомат, можно бесплатно выпить чай, кофе, но я не буду, потому что я знаю себя, и я начну бегать в туалет во время занятия, если сделаю данную процедуру. И вышла на улицу. Вот это отсутствие интернета, конечно, меня немножко поражает. Но и когда я читала вообще, почему так сделано, говорят в целях безопасности, для того, чтобы никакие штучки, которые могут бабах сделать, не проносили, потому что для них надо интернет. И вот как бы это снижает риск отсутствия интернета в зданиях. Здесь в магазинах может не быть интернета. Вот захожу в магазин, я не могу позвонить мужу из магазина и спросить там что-нибудь купить тебе, например, или там еще что-нибудь. Или ему что-то сказать. Я не могу. Вот бывает такое, что вот просто нет сети, ноль просто. Ну, никак не дозвониться. И вот во всяких учреждениях тоже так бывает. Вот, например, в женском центре то же самое, вот просто интернет на ноле. Рада, что вышла на улицу. Вот там вот школа, вот это здание, наверное. Или вот эта школа, или за этим зданием школа, потому что слышно, как кричат детишки, такой веселый крик, знаете, такая беготня, и там какой-то звонок звенел, может быть, даже для других учащихся, потому что крики не прекратились после звонка. Может, они гуляют после звонка. И в такую атмосферу попала. Не сказать, что я свою школу любила, но, знаете, вот в атмосферу детства, вот как все-таки какие-то звуки, какой-то запах, который мы можем услышать, когда мы уже взрослые, может нас вернуть в те вот воспоминания, какие-то воспоминания детства, воспоминания беззаботной жизни, ну или почти беззаботной. Чудесно, конечно. Просто вот реально стою и слушаю вот эти звуки, как кричат детишки, а кто-то скажет, раздражает, действует на нервы, чего они орут. А я стараюсь из всего извлекать для себя пользу. Вот так выглядит класс. Дошла я до толку, что, оказывается, никак не написали в 12:30 начало, а начало в 12:55 в 13:00. В общем, за целый час я приехала, но ничего страшного, на будущее буду знать. Вот уже девушки пришли, рассказали мне все здесь. И вот так выглядит класс. Сейчас придет преподаватель из колледжа и будем заниматься. Сделала себе все-таки чай. Ну что, вышла я из занятия или от занятия. Я в восторге, мне очень понравилось. Но, вы знаете, я услышала... Прекрасная учительница, прекрасный английский, но я услышала, что он у нее не родной. Вот, по крайней мере, он у нее не такой сумасшедший, как шотландский. Я спросила, девушка молодая, прекрасная, она из России, из Москвы. Но она не перешла со мной на русский, может быть, из-за принципа. Вот, потому что когда я спросила, вы говорите по-русски, она мне стала продолжать говорить по-английски. Ну, я ничего против не имею. Все она правильно сделала. Вот. Но прекрасная девушка, очень мне понравилась. Шикарный у нее, конечно, английский. Но для себя я подтвердила только одно, что я слышу вот это, понимаете? Я слышу, это уже хорошо. Слышу, когда язык не родной. Все-таки хочется мне ходить, вот я настроилась ходить именно native. Это не принцип, это не дело принципа, но я хочу вот ходить учиться кому-то, у кого язык родной, поэтому я обязательно буду к ней продолжать ходить. Мне очень понравилось, но параллельно еще буду искать. Или, например, шотландца, понимаете, потому что у нее очень понятный английский, она объясняет, она учительница очень понятно. Мне хочется поучиться, может быть, у шотландца, потому что там язык другой, понимаете, там он сложнее, чем английский, который стараются говорить, скажем так, потому что это не родной язык. Носители все равно немножко по-другому говорят, немножко другой акцент. Буду искать, кто может мне попасться именно родной носитель. Это важно для меня, это реально важно. Языки очень сильно отличаются. Даже у человека, который идеально знает практически как носитель на высоком уровне язык, и у того, кто именно здесь вырос и родился, и для кого язык родной, они отличаются. Я это слышу, вот в чем дело. Поэтому да, буду еще кого-нибудь искать, чтобы ходить и к ней, и просто в женскую группу объединения, и еще именно к тому, у кого язык все-таки родной. Хотелось бы, по крайней мере. Я говорю, здесь не принцип, здесь не то, чтобы учительница плохая. Нет, здесь вот просто мое желание. Мое желание послушать именно, как говорит носитель, и учиться у носителя. Я, как всегда, иду
пешком. Почему, как всегда? Потому что я уже всегда иду в центр города пешочком. Смотрите, у нас то ли закат, то ли что. Прекрасная группа, очень сложная группа. Я поняла, что для меня язык вот из Африки, кто приехал, и из Китая очень сложный, очень совсем другой акцент. Я думала, наоборот, с мигрантами очень легко, но сегодня я поняла, что нет, не легко, а очень сложно, потому что акценты у каждого свои. Прям приходится сильно напрягаться, чтобы понимать людей. Вот, интересно. Так что прекрасная девушка из Беларуси, из России. Но, видите, не заговорила, наверное, принципиально не заговорила по-русски. Я думала с ней уже после занятия. Нет, я не про занятия. Я просто про время после занятия хотела, чтобы она со мной поговорила. Вот, разъяснилась мне на русском. Мне было бы, конечно, проще такие технические моменты понять. Ну ладно, ничего, я, в принципе, отлично поняла на английском. Но уловила, видите, вроде бы идеально, у нее реально идеальный английский, но все равно вот что-то такое есть, что-то вот с акцентом, понимаете? Вот местные все равно по-другому говорят, немножечко другой у них акцент. Мои любимые винтажные магазинчики. Сейчас у меня план такой, я очень голодна, прям сильно. У меня уже 3 дня, а я ела в 9 утра, поэтому в 3 дня я уже голодная. Пойду куда-нибудь поем и хочу посмотреть себе веночек рождественский на дверь повесить. Пойду пешком, сейчас у меня 1500 калорий сожжется, пока еще я дойду. Ну, на автобусе уже не поеду, в принципе, я посчитала 20 минут ходьбы мне от моих занятий до самого центра города, потому что они находятся за центром. Вот так выглядит Данди. Сейчас слышна красивая арабская музыка у кого-то из машины. У нас вторник, 3 часа дня, 2 декабря. Вот такая погода, прекрасно солнышко пробивается. Я в шерстяном жакете, абсолютно не холодно. Под ним у меня легкая такая рубашечка с кофточкой, очень теплый жакет, довольно что купила, прям вот на такую погоду. Сейчас у нас плюс 7, плюс 8 где-то. Я смотрела утром в это время. Наверное, все же плюс 7. Прекрасная погода. И я топаю. Топаю пешком до центра города. Вот сами вы видите, как что выглядит. Стою на пешеходном переходе. Вот стройка. Ну, стройка дело необходимое, наверное, чтобы красивее город выглядел. Красный долго горит. Нет, ну я довольна, прекрасная преподавательница, серьезно, английский замечательный. Но вот видите, у меня вот такое есть желание, чтобы все-таки поучиться у кого-то местного. Кто отсюда? Желательно, кто вообще из Шотландии. Потому что у англичан и у шотландцев все равно разный язык. У шотландцев он, конечно, специфический, скажем так, очень специфический. Мне надо, понимаете, слушать разных. Хорошо, и у девушки это позаниматься, она очень хорошо объясняет, очень понятно. Хорошо и у местного, потому что, знаете, как может получиться, что я местных-то не особо буду понимать, если я не буду их особо слушать. А так, если будет преподаватель у меня в Шотландии, я думаю, вот это будет очень хороший опыт именно для познаний английского. Я даже не называю его английским, шотландским акцентом, я называю шотландский, потому что для меня это 2 разных языка. Я уже рассказывала, что первое время я думала, что они говорят по-немецки. Настолько был этот язык жесткий, непривычный, нетипичный, слова по-другому произносили, ударения по-разному ставили. Я все мужа спрашивала, что немцы вокруг нас все-таки, мы что, в Германию переехали? Это мне на слух первое время настолько ложился английский, то есть не ложился вообще. Я его слышала как другой язык, я не могла вообще понять, о чем они говорят, именно местные в Шотландии. Но меня предупреждали, когда я училась в Беларуси, в школе английского в Стримлайне, меня предупреждали, что шотландский, он специфический, и это реально так. Может быть, не у всех, но как же они говорят, интересно. У них вообще не то, что интересно, у них слова, они заменяют слова, они вот не то, а тае говорят. Они вот как-то вообще, я не знаю, откуда они взяли этот язык, как они так его, я даже не знаю, как выразиться, переделали. Как это вообще, вот интересно почитать историю, как это получилось, вот эта вся переделка. Переделали, переписали и вообще сделали какой-то новый язык. А есть же еще вообще гельский, это вообще еще другой язык. Очень интересно, очень любопытно все это. Ну, в общем-то, мне надо шотландский преподаватель, поищу. Для общего, скажем так, развития, для практики, для наслушанности мне надо именно все-таки, наверное,
не приезжий учитель, кто, конечно же, очень хорошо говорит по-английски. И как раз-таки он говорит по-английски правильно, замечательно говорит. Но вот в Шотландии, я не знаю, но может быть шотландский учитель все равно будет правильно английский преподавать, как думаете? А может быть все равно у него, знаете, как в крови уже будет проскальзывать вот это вот все вот это интересное, что обычно у них бывает. Но я так понимаю, что все равно разговорному они не будут учить. Еще надо, понимаете, вот в чем проблема с языком. Надо еще тебе учить, помимо классического английского, обязательно разговорный, потому что на улице люди, так они вообще не говорят правильно. Тут везде разговорный язык. А кто-то к тебе подойдет, как насчет говорить, я же сразу уже, в принципе, слышу, что человек говорит на каком-то сленге, который тоже надо изучать. Представляете, насколько сложно, вот эти все нюансы, подводные камни. Конечно, я этого не знала и со временем узнаю. Я же думала, как, знаете, ну английский выучил и пошел. Нет, ну, конечно, тебя поймут, если ты будешь по-английски говорить, все окей. Но если такая цель, как у меня, я хочу влиться в общество, насколько это возможно, действительно понимать людей, понимать всех, понимать акценты разные, понимать, что соседи иногда хотят сказать. Мне надо очень много трудиться, конечно же. И надо изучать обязательно именно шотландский английский сленг. Потому что в Англии, ну, там по-другому говорят в Англии, совершенно по-другому. А здесь совершенно по-другому. Но, в принципе, сленг есть и везде. Ведь и в Беларуси есть какие-то сленговые словечки, которые для иностранца будут звучать вообще непонятно. Есть какие-то крылатые выражения, опять же. То же самое, в принципе, и здесь. Но это надо учить. Потому что где-то даже на работу, если пойдешь, я представляю, да, там вышли на перерыв, чайку попить, там перекур, у кого что. И да, и на каком-то сленге начали разговаривать, и ты будешь стоять просто как, ну, понятное дело, что ты никогда не будешь своим здесь, но будешь вообще не понимать, о чем речь идет. И вот мне такие состояния не нравятся, когда я стою, как моя мама говорит, как ошалопленная. Вот как-то не хочется в таком состоянии находиться, а хочется все-таки понимать хоть плюс-минус, о чем речь. Так что буду искать. Сегодня дала мне эта девушка номер телефона. Буду искать, кому звонить. Там женщине надо позвонить и разговаривать насчет занятий. Я думаю, можно выбрать преподавателя, можно попросить. Я думаю, ничего страшного не будет. Если я попрошу, например, преподавателя, неважно, женщина или мужчина, чтобы он был местный из Шотландии. Я думаю, что никто за это косо на меня не посмотрит. Это нормальное желание. Хотя смотрела отзывы. Тоже девушка-блогер из России, она рассказывала, что она живет в Шотландии, что она училась у местного шотландца, мужчины, и что это самый ужасный опыт, который она получила в учебе английского. Было очень тяжело, было непонятно, у него был дичайший акцент. Но с другой стороны, может быть, это правильно. Здесь-то с таким акцентом разговаривают очень многие. Вот как изучить язык? Как? Да, неудобно. Конечно, учить и английский, и шотландский, и диалекты, и еще и всякие эти поговорки, они тоже их активно используют. Ну, конечно, неудобно. Если бы так было все просто. Выучил классический английский и все. Есть везде нюансы. Вот так болтаю с вами обо всем и пока гуляю. И гуляю, пока болтаю. Дойду до ближайшей кафешки, не знаю даже, что буду кушать. Сейчас бы я супчика какого-нибудь поела. Ну, у них такого понятия супчики не сильно есть такие, как привычные славянские. Я бы, конечно, щавель съела бы. Желания, да, у меня интересные. Щавель, борщ, крышаны. Знаете, как крышанами называли, что у меня в деревне? Бабушка называла суп куриный, ну или любой мясной бульон, и в который крошили морковку, лук и все, что в доме есть. Все, что угодно. Можно было и свеклу, и капусту, но это был не борщ, это были крышаны, то есть от слова накрошенный. Покрошили туда все, что было. И вот такой супчик. И я такой супчик, кстати, очень-очень любила. Так, наверное, у меня уже длинное видео с прогулкой получится. Шотландия без прикрас надо написать. Все как есть показываю. В общем, пойду искать, где перекусить, потому что до дома ехать далеко, а есть-то уже хочется. И вот тебе, пожалуйста, та, которая зарекалась, что не будет тратить деньги на еду. Я не учла, что я вот, допустим, буду учиться где-то. Мне надо будет что-то кушать. Ну, собойки пока я не научилась брать, потому что все-таки, ну, я же не могу их в холодильник положить, его там нету. Я переживаю за еду, которая вот так вот за долгое время может испортиться. Если бы, конечно, я работала в офисе как муж, у меня был бы там микроволновка, была холодильник, это одна ситуация. А я же не в такой ситуации, когда сейчас на учебу хожу.
Поэтому, скорее всего, придется где-то в кафешке перекусывать. Так, я уже в центре города. Сейчас позвонила подружке. Она говорит, что тоже сейчас в центре, в кафешке. Сейчас приду к ней, в эту же кафешку. Как раз я недалеко. Вот хорошо, заодно повидаемся. Давно не виделись. Вот такая у нас красота везде. Красиво, конечно. Я люблю Шотландию. Мне нравится их архитектура. Все такое величественное. Смотрите, скопление автобусов. И потом как раз отсюда, с центра города, поеду домой. Ой, как есть хочу. Поджилки аж сосут. Может, надо было что-то с собой взять? Я не думала, что так английский будет долго, и что он же задержался еще. Понимаете, очень задержался. В час начался, я в 12 приехала. И в 11:30 я выехала. В 11:20 даже где-то. Вышла из дома. Вот такие дела, поэтому голодная. В следующий раз, возможно, возьму с собой хотя бы что-то, ну, не знаю, банан, яблоко, вот такое вот, что не испортится. Что-то плюс-минус, что можно перекусить. Я не люблю, когда уже настолько голод у меня, мне не нравится это состояние. Сейчас пока приду в кафе, пока закажу. Это не есть хорошо, но уже сегодня как есть. Вот наш город, бар красивый. В общем, пошла я в кафе. О! Я настала такую широкую камеру. Сейчас немножко пройдусь, голубя хоть не задавить. А то они такие здесь вальяжно ходят, хозяева. Поэтому можно случайно задавить. Мне кажется, они людей не боятся и не улетают, когда ты идешь. Так, сейчас мне надо найти еще кафешку. Потому что мне название сказали, но я в этой кафешке никогда не была. Пойду искать. Книжные магазины. И да, бумажные книги – это отдельный вид платного удовольствия. Обожаю. Да, я уже недавно поучаствовала в фотосессии. Это, оказывается, новая кафешка. Только открывается. Едем киевский торт. Представляете? Хочется об этом орать. На всю округу. Добре. Я его обожаю. Какой красивый вид с окна. Решила, что не на автобусе назад поеду, а уже пришло время. Муж меня может забрать. Вот здесь с тортом гуляю по магазину Primark. Катрис прям в магазине появился. Essence. Раньше не найти было эти фирмы здесь. Дефициты. Я ничего не покупаю здесь. Хотя эти две фирмы мне нравятся. В Беларуси покупала. О, вот эти блески, кстати, классные. Мне очень нравился. Шоколадный у меня был. Классное по качеству. Сейчас что-то, может быть, себе и посмотрю. Хотя нет, неразумное потребление. Хотя на самом деле у меня из блесков остался только один, да и того полтюбика. Я так и не купила Dior. Какой красивенький. Пришли фотографии. Мы покупали за 75 фунтов. Муж говорит, это не стоит того. Ну, 75 фунтов. Вот они дали две такие рамки бумажные. Ну, не стоит, но Алиса очень хорошо получилась, поэтому мы решили брать. И третья рамка. Что сделали за эти деньги? По сути, вот, пофоткали красиво, Алису распечатали. Есть такое большое фото, есть вот такие всякие мелкие фото. Везде она получилась классная. Если бы я была лисой, книжка. Ее зовут Алиса, мы иногда лисенком называем. Так как-то символично получилось. Ну, так как она получилась хорошо, скажем так, мы решили оставить. Вот цена 75 фунтов. Вот за это все. Как вы думаете, стоит это столько или не стоит? Я думаю, дороговато. Но решили брать. И два брелочка можно родным подарить. Можно себе на память брелочки оставить. Вот так вот. Ну, в принципе, Алиска получилась красиво. Единственное, что рамочки, конечно, бумажные. Но я думаю, что они недолговечные, да. Просто бумага. Но можно, мне кажется, для этих фотографий купить нормальные рамки. Более такие, не из бумаги, скажем так.